Смонтирован камин польского производителя Uniflam 700 с каминной облицовкой и конвективными выходами. Каминная облицовка Оскар, мрамор кремоморфил, светлый беж. Вот. Облицовка у нас примыкает к термокоробу, который выделяет конвективный нагретый воздух через решетки вверху. Вот также у нас вот здесь справа мы сделали вывод управления шибером. Закрыть, открыть. И управление подачей воздуха в камеру сгорания. Закрыть, открыть. Либо при закрытии. Вот таким вот образом это все выглядит и работает. Тяга отличная. Мы только растопили. Рукой не дотянусь, но уже чувствую, что теплый воздух идет. Вот. Закрыть дверь полностью. Таким образом тяга еще лучше. Вот, прикрой подачу воздуха с улицы полностью. Сейчас мы закрываем подачу воздуха с улицы и наблюдаем за нашим огнем. Огонь по чуть-чуть. На фото не видно, но на видео, но он уже немножко начинает не так активно гореть, как до того. В любом случае топка не 100% герметичная и где-то подсасывает воздух с помещения, но в целом это вот так.